Доброе утро, мир! Сегодня 25 января, время половины 7 утра, а в Нью-Йорке еще до сих пор темно. Угадайте, куда я сейчас еду? Все правильно, устраиваться на новую работу по обслуживанию кондиционеров. И это не та американская компания по обслуживанию кондиционеров, в которой я ходил в предыдущем выпуске. Вчера я звонил по новому объявлению, и вот сегодня уже выхожу на стажировку, первый рабочий день. Надеюсь, у меня получится все снимать на камеру и вам показывать. Ой, приехал, 25 минут парковку искал. Это... надо теперь рассчитать, чтобы было 5 шагов до гидранта. Раз, два, три, четыре, пять. Даже запасом есть, так что все нормально, штраф не получу. Так, все, машинку закрываем. Время у нас уже 7:18. Я должен был быть здесь в 7. Я ему без 10 еще написал то, что я приехал, но ищу парковку. И он мне не ответил. Но сейчас надо его найти. Где он вообще? Да, здорово, я подъехал, уже здесь стою. 30? 34, окей. Здорово. Да. Аман? В общем, мы встретились, чуть-чуть поговорили, чтобы я его записывал, он не против, но он сразу сказал, типа, давай не сегодня, мне нужно себя в порядок привести. Сдал пацана сразу. Мы сейчас едем в Нью-Джерси, там будет работа, нам еще ехать 35 минут, так что сегодня просто я не буду его показывать в другой раз, а вопросы буду ему задавать. Да. Конечно. Так что сегодня у нас будут чисто рабочие моменты, ничего личного, как говорится. Сразу вкратце, парня зовут Аман. Ты откуда? С Туркменистана. Туркменистан? Да. А сколько лет? В Америке. Мне? Тебе? 24. 24? Да. А давно в Америке? 4,5 года. То есть в мае будет 5 лет. Ага. Тем временем еще выяснилось то, что он знает Артема. Да? Да, с Артемом мы работали вместе на камере. Так что в этом выпуске парень будет оставаться инкогнито. Мы его внешность не увидим, только будем по голосу узнавать. Так, мы приехали в Нью-Джерси. Это наш первый заказ сейчас будет. Ох, как тяжело будет тебя не снимать сегодня. Бахилы, да, надо будет одеть? Да, держи. Спасибо. Ты это все используешь? Да, если полная чистка дома, то все это нужно. Пылесосами там маленькие винты чистить, и тем большим подключаешь в бейсменте уже. Но это я покажу в процессе. Сегодня, со слов Амана, у нас 5 заказов будет. Да. И все в Нью-Джерси. Из того, что я выяснил по дороге, суть в том, что мы заходим в этот дом, он прикидывает, смотрит и потом говорит приблизительную цену, сколько будет стоить почистить трубы. Расскажи, что вы делаете, что вы чистите, как называется? Ну, вентиляционная система, вентиляционные шахты и так далее. Ну, идем покажу. То есть это Да. до чистки и после чистки. Да, до чистки, после чистки. Да, не подумайте неправильно, вот это до чистки, вот это после чистки. Да, здесь вот тоже есть такие трубы, другие трубы. Так, все, мы вышли оттуда. В общем, что было вкратце? Там были люди, я не стал снимать все подробно, в деталях. Сейчас вам все расскажу. Мы зашли, спустились вниз, там были эти вентиляционные всякие шахты, трубы, все, что связано с потоком воздуха. Тут, короче, в Америке все дома не отапливаются. Они отапливаются тоже так же, да, или нет? Ну да, обогрев дома происходит через вентиляционное, отопление, грубо говоря. У них стоит система внизу, она обогревает воздух. А летом она именно охлаждает. То есть к этой да. же системе кондиционер просто, то есть фреонный кондиционер, он на улице стоит подключенный, он холодный воздух, то есть начинает дуть и пользуется той же самой системой. И у людей дома стоит термостат, которым они управляют, то есть если делают ниже, то температура, естественно, будет ниже, и на зиму просто это все отключается и оставляется только зимний вариант, то есть чтобы только на обогрев. Да, то есть это по-моему, называется центральное отопление, центральное обогрев, центральное охлаждение тоже, да, центральное охлаждение, центральный обогрев воздуха. То есть это тот случай, когда не просто стоит кондер там где-нибудь в стенку или в окне встроенный, а внизу у вас целая система, и трубы, они идут по всему дому. Да. И суть в том, что мы сейчас должны это прочистить, как я понял. Да. В общем, он все посмотрел, Аман, внизу все проверил и написал приблизительную стоимость, даже не приблизительную, а точную стоимость, в Америке называется estimate, сколько насчитали, чтобы это все почистить. Да, смету. Смету, да, составил смету. Он все посчитал, все им объяснил, рассказал. Они согласились. В общем, сейчас Аман продал на $1200 с чем-то, я так понял. $283.
1283. 83 доллара чистка, да. Красава. И То есть, 20% от этой суммы будет твои. Заработок, да. То есть это 200 с чем-то долларов. 256 долларов. 256 долларов. Вот эту работу, которую сейчас ты все посчитал, за сколько мы сделаем по времени? Думаю, за час справимся. Да ладно. Час, может, полторы, потому что я тебе сейчас... Серьезно? Да, Погоди, щас- ты серьезно сейчас? Да, я тебе сейчас объясню, что мы будем делать, и ты одну часть начнешь делать, а я начну заниматься другой частью, и так мы быстро закончим. А если одному работать, ну, часа 2 максимум, типа, если делать чистку, там, займет по времени. Это займет не так уж много времени, просто я вышел сейчас объяснить то, что мы будем делать, то есть эти supply венты, панели, которые нужно почистить, я тебе сейчас покажу, то есть как это чистится, и после чистки там нужно продуть это все воздухом. Ну, там дезинфектор есть, фогер такой. То есть им нужно продуть эти все supply винты. Это винты, откуда дует воздух. А я буду чистить те винты, откуда воздух втягивается обратно в систему, разогревается и обратно потом выдувается. То есть мы будем заниматься просто разными частями одной и той же системы. Так просто быстрее закончим. В основном загрязненный это воздух, который возвращается обратно в систему. Из-за того, что там стоит фильтр, и пыль накапливается в этих шахтах. А куда выдувает воздух, ну, не так уж сильно загрязненно в основном. То есть это может быть разница там 80%. То есть именно плотность пыли, собачья шерсть, короче, все что угодно может быть. И это все в процессе можно будет заснять, там увидеть и так далее. Обалдеть. Ну здорово, все, идем работать. Да, побежали. Хоть на улице дождик, но самое приятное, что мы с тобой работаем внутри. Ну, я же тебе говорил, в основном мы вот внутри и... Так, бля, это чистая перчатка просто грязно. Держи. Так, это у нас первый пылесос, второй пылесос, там еще что-то есть. О, вторая перчатка. Отлично. Ну, короче, снимаешь эти винты. Ну, чистишь от пыли, то есть там пропылесосить и потом, ну, то, что можешь пропылесосить, в принципе, можешь эти даже не снимать. Видишь, тут не столько много грязи. Там пыль, в принципе, в основном, ну, синим, короче, фогер называется. Им продуть воздух обратно. Ну, то есть просто сильный, короче, вентилятор. И он сдует лишнюю пыль, то есть обратно в шахту. Оттуда я буду это все чистить. Окей, это надо будет снять. Пылесос тоже хорошо. Да, это все половина уходит с пылесосом просто. Вот это пыль, видишь? Там есть щетки внизу, просто щетка прошелся, вот это все пыль вытянул. Видишь, они чистые шахты. Тут ничего чистить не нужно. Тут просто воздух продуть обратно. Да, начнем со второго этажа, я тебе покажу, как эту панель прочистить, и ты все остальное на этом примере будешь чистить. Окей. Здесь чисто видишь, пыль вокруг просто убрать. Здесь между лопастями тоже не грязно, и вот снизу обычно, где грязь накапливается, тоже ничего нет. То есть, по сути, просто пылесос он прошелся, вот то, что поверху, и воздухом продул, все, надо почистить остальное. Панель надо убрать, видишь, сзади там грязь. Вот, ну, я не знаю, если ты видишь между решетками. Да, тоже там, вижу. Да, вот там грязь, короче. Ну, пыль, мусор. Нужно пропылесосить, то есть нужно будет снять эту панель и вот это между рядами, то есть почистить. А потом продуть воздухом и все уйдет. Это у нас уже шахта получается, большая. Да, это получается именно return, который возвращает воздух. Помнишь, я тебе говорил, то, что возвращается обратно в систему, это самый грязный воздух. И вот из-за того, что там в системе стоит фильтр, то есть он как-то блокирует скорость, ну, потока воздуха, и пыль вот так накапливается со временем на вот этой шахте. То есть видно, клиент протирал здесь, потому что обычно здесь везде паутина, либо, ну, то есть очень-очень много пыли даже снаружи. И то есть это говорит о том, что шахта забита. То есть в их случае сейчас откроем и посмотрим. То есть вот это все будешь чистить тоже. Еще раз, то есть ты прям внутрь заходишь туда, внутрь прям. Нет, я просто в этом случае сейчас, может, зайду, потому что у них очень много места. Обычно никто не заходит внутрь, ты что? Просто видишь вот эти перегородки деревянные. Я могу руку положить, допустим, чтобы дотянуться до того угла, когда пылесосом буду чистить. У пылесоса есть щетка, и она длинная, но она не настолько достаточно как бы будет стоять ровно, то есть она будет свисать. И когда щетка есть, то что она будет крутиться на трубке у пылесоса, то есть ее будет болтать. Поэтому легче рукой просто, знаешь, вот так вот быстро пыль оттуда убрать, там, ну, веником или что-то, и пропылесосить все в кучу. То есть я беру вот эту синюю штуку. Да, Окей. Отсюда начнем? Оттуда с конца начинаем.
Отсюда? Да, я просто покажу на этом приборе. Как она должна выглядеть. И от этого же сам будешь отталкиваться и смотреть. Если она более-менее чиста для тебя, то можешь не заморачиваться. Это какая-то жидкость, да? Да, это вот дезинфектор внутри. То есть, когда надавливаешь на кнопочку вот эту, он спрей дезинфектор. Но сейчас кое-что другое заправлено. Можешь так сделать. То есть эта штука, наоборот, задувает внутренно. И то, что ты брызгаешь, по сути, надо же маску одевать, наверное. Да, дезинфектор есть, просто органик дезинфектор, да. Ты можешь в маске работать, но органик он не... Не химический, не ядовитый. Да, то есть ты не будешь с ними травиться, потому что ты людям вентиляционную систему ты бросаешь. То есть они по-любому этим будут вдыхать потом. Ну, в принципе, да, но все равно это же химия. Органика, не органик, натуральная, не натуральная, но это спрей, который убивает бактерии, дезинфекция. А тем более мы в большом количестве это будем использовать. Мне кажется, масочка нужна будет. Тебе не обязательно все снимать, почему я тебе говорил, потому что ты и так продуваешь пыль через эти решеточки прямо внутрь, которые входят в шахты, где я буду это все чистить. Все, с этим закончили, можешь двигаться дальше. Объясни, пожалуйста, что это такое? Где? Вот это вот Это система. Вентиляция, которая, точнее вентилятор, который выдувает воздух по всему дому и всасывает тоже в самое время. Все, дадим мы сейчас им жару этой зимой. О, закрутилось, завертелось там что-то. Итак, первый заказ мы закончили. Надеюсь, меня слышно. У нас просто ливень тут херачит по окну. Итоговая сумма, которую оплатил клиент, чек, который он прописал нам за 3,5 часа работы, $1283, да, было? Да. С этих денег 20% уходит Аману. То есть 256, да, ты сказал? Да. За 3,5 часа Аман заработал $256. И он говорит, что это на самом деле повезло. Не всегда такое бывает, то, что клиенты так соглашаются на такие большие суммы. Иногда приходится скидки делать, но в этот раз все было отлично. Да, просто повезло, во-первых, с заказом, во-вторых, сейчас уже прошли новогодние праздники, и люди готовы делать сервис. Готовы деньги отдавать. Да, то есть в иных случаях они, скорее всего, будут с тобой либо торговаться, либо скажут, о, до лучших времен подождем. Вот, а сегодня просто так совпало, повезло, первая работа быстренько закрыли. Ну, в плане сумму быстро обсудили, и он не стал торговаться. В целом работа физически несложная, и даже в какой-то момент она интересная, она увлекательная, потому что ты пытаешься клиенту продать услугу. Еще очень интересный момент, то, что в доме были муж и жена. Аман работал на первом этаже, и за ним сидела жена, а за мной сидел мужчина. Я работал на втором этаже. И потом был какой-то момент, когда Аман поднимается ко мне, там что-то посмотреть, проверить, там, узнать, как у меня дела. И он мне рассказал очень забавную историю. Расскажешь сейчас? Да, конечно. У индусов, когда обычно работаешь дома, они следят за тобой, ну, чтобы ты что-нибудь не украл там или еще что-то. В основном американцам, там, русскоговорящий контингент. Заходишь, всем наплевать то, что ты делаешь, то есть ты зашел, делаешь свое дело и ушел. То есть за тобой нету никакого контроля, чтобы стояли над душой, наблюдали. Вот у них есть такая ситуация, то есть они могут либо сидеть на каком-то расстоянии от тебя, либо же прям стоять над душой, пока ты не попросишь отойти, что они тебе мешают. И в этой ситуации получается, что Артур, то есть на втором этаже работал, я на первом. А я уже привык, я раньше на кабеле тоже работал, и бывало, что индусы меня, доставали то, что они стоят над душой. Тут такая же ситуация, чтобы она просто не сидела и не втыкала, что я делаю. Я решил, дать ей просто... Они очень, любят чистоту, там большинство домохозяйки, которые вот именно индусы, они очень любят это все. Я решил сыграть просто на этих же чувствах и подхожу,
подхожу к ней, я говорю, вот смотрите, я здесь пыль как бы убрал с этих вентиляционных решеточек, но проблема такова, что там грязь, короче, и это нужно только мыть. И я думаю, что вы лучше справитесь с этим, потому что если будем мы чистить, это, во-первых, типа дополнительная плата, по факту, за что нету дополнительной платы. И просто мойкой мы не занимаемся, мы занимаемся только удалением пыли сверху. Вот, и как-то это все объяснил ей, и в итоге я просто начал снимать эти панели, то есть отдавать ей, поднимаюсь наверх, а Артур эти панели чистит. Я ему рассказываю, у меня было проще просто, я говорю, все панели снял, отдал это все ей, я говорю, на, короче, ты мой, а я буду вентиляцией чистить, короче, буду все это чекать. Я вообще угорал с этого, потому что реально просто люди платят, а он еще их припахивает. А я на втором этаже все эти панели пылесосил, там как-то щеточкой прочищал. А у него так все гладко, чисто, так смотрю, думаю, вообще классно. Да, то есть бывают такие, иной раз ты подходишь и просто говоришь, пожалуйста, вот это вот вы сделаете это или еще что-то. У меня бывало, что я там гарбиджи в руки дам, то есть пакеты именно с мусором, типа нате, вынесите там или еще что-то. То есть именно припахать клиента тоже нормальная тема, потому что нужно играть на их чувствах. То есть если там что-то может загрязниться, и ты ему говоришь, смотрите, если вы сейчас вот это не поможете мне, то у вас будет вот так вот. И лучше он предпочтет тебе там помочь убраться, чем там, чтобы ты, не знаю, испортил все или там испачкал что-нибудь. Очень выручает на самом деле. Ну тоже надо уметь использовать. То есть, знаешь, правильную ситуацию находить и правильные слова подбирать, чтобы человек понял, что, давай лучше я сам сделаю. Да. То есть я вижу, что женщина-домохозяйка, которая может справиться, реально лучше. И то есть это же их система, она же у них же дома останется. И лучше, чтобы она была чистая, а не просто пылью заниматься. Да. Но основная фишка в том, что, по сути, их мыть не надо было. Достаточно было просто пропылесосить. Но он их даже вот эти панели не пылесосил. Он просто отдал женщине, в раке не помыла все панели. Да, то есть я ей сказал, что удаление пыли тут вам не поможет, это надо мыть, а мы вот не моем, там, 5-10, потому что я знал, что она не скажет, о, как это вы не моете, типа, я же заплатила за это все. Потому что я мог бы, 1000 причин еще найти, чтобы ее переубедить. В какой-то момент у нее отложили сомнения, что действительно ли она должна это делать. Серьезно? Да, она задумалась, то есть она мыла, остановилась и на меня такая смотрит. И там еще губчатый такой материал был, да, черный, на этой решеточке. Она его весь мыла. Да. Полностью. Сначала она это не мыла, она говорит, вот оно это все падает. Я старалась, чтобы оно не падало. Я такой, да это мусор, вымывайте, вообще оно не нужно, типа. По факту оно нужно, чтобы гипсокартон, не портить. Но поскольку эти решетки все время стоят на месте, неважно, есть они или нет, потому что большинство домов нет этого. Просто я, когда вот снимал, я прочищал, обратно ставил. Я видел, у меня вот этот черный поролон, он типа поролона такого. Он оставался. Губчатый, просто да. губчатый. Когда я спустился вниз к тебе, я смотрю, мы их одеваем, они без этих штук. Я думаю, нифига себе, что за фигня. Понял то, что она их все смыла, щеткой просто взяла. Потому что я подошел к ней, я сказал, я говорю, о, что ты, давай, смывай. Я же пришел еще прочекал, понимаешь, в этом ты угар. Вот когда в момент я ее чекал, она еще, знаешь, на секунду ей стало, стрёмно, потому что она думает, он пришел проверять мою работу, как я это сделала, знаешь. Но ничего не сказала, не подала виду и, наоборот, в какой-то момент смутилась, что она не удалила это все сразу, знаешь. То есть я говорю, о, вы это можете? Она говорит, да, я могу. Я говорю, конечно. Нате, пожалуйста, перемывайте все решеточки нормально, типа. Это она тебе платит и сама работает делает. Да. Весело. А ты еще рассказываешь, как надо ее делать. Да. Вообще нормально. Так, приехали мы на второй заказ. Что в этом доме? Камин? То есть будем прочищать камин. Блин, этот дом шикарный. Вообще, эрия очень крутая. Так, мы изучили камин, вернее, Аман изучил. Что сейчас будем делать? Смотри, мы сейчас посмотрели, там, как дымоход у них выглядит, насколько там забито сажей, то есть сколько много там сажи, мало там сажи, от этого ты ставишь прайс, допустим, засунул от 10 до 15, от 20 там, до 30 у тебя есть прайс-рейндж, и ты в этом промежутке, диапазоне назначаешь им цены. И сейчас, то есть мы продали 17 футов, фитов, разница нет, за $16 за фит. И плюс еще я добавил Fireplace, который и так уже идет у них в пакетже. Он должен был быть бесплатный, но я добавил за это $35. Что еще? Я оттуда же убрал, сделал скидочку. То есть по факту я у него в глазах красавчик, но он не понимает, что так и так он должен был это бесплатно получить. Я просто это сделал, добавил цену и потом убрал цену. В итоге мы продали за $310 чисто.
ты вообще красава. У тебя еще почти получилось Этот драйвер. драйвер, да, тут тоже ему тюкнуть. Просто там должно быть чуть-чуть. Включить стоимость. В процессе разговора Аман с клиентом выяснилось, что у этого мужика откуда-то жуки там выпадают. Откуда они выпадают? Ну, это с сушилки с этого драйера вента, обычно они оттуда выпадают. То есть это по моему опыту, я часто просто там их видел. Я ему сказал, послушай, у тебя, скорее всего, оно идет с драйера, почему бы ты не захотел бы сделать инспекцию? И если что, я тебе сделаю скидку на 2 чистки, то есть и сделай 2. Я хотел ему за $200 это отдать и стоит тоже еще там 50 скинуть, допустим, по факту мы закрыли бы работу там на $480 где-то. Ну, ничего страшного, закрываем на 310, всего лишь проигрыш. 310, да, тоже хорошо. Сейчас вот это все будем выметать, да, отсюда? Всю саду и пепел убираем. Вот и все, работа сделана. Бам, бам. Так, время уже 2:30. Второй заказ завершен. $310 вышел total, чек, который получил Аман. И получается 20% от этого чека, это $62 он заработал с этого заказа. Просто почистил камин и дымоход, да. Получается, сейчас у него уже есть 256 за первый, плюс 62, $318. Да. Слушай, Без хорошо. расходов. В смысле без расходов? Ну, ты же не тратишь на дорогу, ты не тратишь на кабель, допустим, если сам на себя работаешь, ты тратишь за бензин, за иншуранс машины, за ремонт и так далее. А здесь тебе, Да, получается, инструменты тебе надо покупать самому, потом тебе Да, надо да, здесь за тебе митр, всё дают за это и- платить митр, да, как он называется? Ну, митр, да, если ты не покупаешь его. Если свой митр, то ты не платишь за него. Если не твой, то... Да, то есть на этой работе вообще все выдают и все оплачивают И все, что ты толлы. дополнительно покупаешь, и связанное с работой, что-то у тебя заканчивается, перчатки нужны, маски и так далее, то есть это можно будет докупать и просто реситы скидывать, тебе оплатят это все в конце недели. То есть расходов вообще нет никаких. От вас только работать и все. Hey, I did. Sorry for running late. Итак, закончили мы третий заказ, и с него мы получили $0, потому что он у нас в итоге не состоялся. Аман провел инспекцию, дал смету клиенту. Клиента не устроила в итоге цена. Аман ему предложил скидку, но он со скидкой тоже не захотел. В итоге клиент вообще отказался от услуги, он рассчитывал, что будет все бесплатно. Есть такая штука, клиенты находят через Groupon, это такой сайт или приложение, если с телефона, скидки на любые вообще услуги. Groupon, по-моему, в России, кстати, тоже есть. Во многих странах, Многие по-моему, люди есть знают об Groupon. этом. Да. И он, в общем, оплатил $39 за то, чтобы к нему пришли и все это сделали. И он рассчитывал то, что в эти $39 войдет все. Но Groupon дает скидку только на определенное количество услуг, на определенное количество длины определенной работы. В итоге он не рассчитывал то, что он будет еще оплачивать там сверхработу, то есть то, что покрывает Groupon, и отказался от заказа. Так, сейчас будем заправляться. Уже у нас бак пустой, у нас там буквально 1-2 мили осталось, вообще пустой бак. Мы уже думали, доедем, не доедем. И адрес, по которому мы сейчас едем, час езды от предыдущего. И вообще, в принципе, сегодня как-то по полчаса, да, у нас все заказы, расстояния большие. Ну да, в основном так и получается где-то. Пока мы едем на 4-й заказ, решили быстренько перекусить, пообедать, потому что мы опа голодные. Будем кушать сегодня в Бургер Кинге. Так, сейчас мы обедаем быстренько в Бургер Кинге. Взял я себе 2 бургера разных, взял еще наггетсы куриные, соусы, и это все обошлось в $8. Так, добро пожаловать к 4-му заказу. Вот такой вот домик у нас. Hey, how you doing? Good, Good. Мы должны камин почистить. Не, я еще не знаю. Сейчас хозяйка типа придет, и мы посмотрим. Скорее всего, даки и камин нужно будет посмотреть. И по поводу даков, у нее уже здесь 2 дака, то есть на 2-й этаж 1 и на 1-й этаж 1. И от этого уже будем отталкиваться, если будет сейчас чистка даков. Если будет чистка камина, надо будет измерить длину трубы и посчитать уже. Окно большое здесь. Классный вид. Вон наша машинка. Давай, пожалуйста, пройдемся по терминам. Что вообще, как называется? Вот это получается у нас furnace, то есть печка, где обогревается воздух. И внизу там находится сам фен, вентилятор, который нагнетает воздух. То есть
И в то же время вентилятор является втягивателем воздуха, получается, через вот этот вент. Это как называется? Это return vent называется. То есть он забирает обратно? Да, то есть он втягивает воздух обратно, он попадает в систему, обогревается и выдувается снова через supply винты. Итак, у клиента мы провели инспекцию и приехали по итогу в Home Depot. Аман, расскажи, пожалуйста, зачем мы сюда приехали? Мы, получается, сделали инспекцию, и после того, как пообщались с клиенткой, договорились о чистке на $120, но во время инспекции я обнаружил, что там поврежден вент, то есть труба. Она просто не подключена, порвана была, и решено было заменить эту трубу. Я договорился о том, что это обойдется им в $150. И сейчас мы приехали, чтобы купить этот сам вент. То есть его у меня с собой нету. Я приехал в Home Depot купить этот вент. Сейчас попробуем посмотреть и сориентироваться по ценам. В итоге, то есть мы зачаржили $120 за чистку, $150 за вент и $75 за инспекцию камина. То есть посмотреть, есть ли какие-нибудь повреждения и нужна ли чистка. Отлично, тогда сейчас мы ищем вент, потом едем обратно к клиенту, будем ее устанавливать. И после того, как установим, там буквально делов просто прикрутить отверткой 2 болта, вот чтобы установить вот это вот вент. Вот он, мы его нашли. Это, да, правильно? Да, да. Короче, от драйера, то есть от сушилки по-нашему, вот такая штука, которая идет потом дальше от сушилки в стену, она была очень приплюснута. Она была прям приплюснута и прям разорвана, вот где-то вот здесь вот. Ее надо заменить. Ну вот, купили, получается, вент за $11.45 и установим это все дело за $150. Дело 2 минут, то есть сейчас мы открутим с одного конца и с другого, то есть вытащим тот старый вент и прикрутим это все к новому. Я взял просто гармошку, которая намного проще, то есть она уже не будет у них ломаться, если на нее надавить, то есть она очень подвижная. Так, работа начинается. То есть вот это мы сейчас снимаем, да? Так, к сожалению, 4-й и 5-й заказ не успел я отснять до конца. 2 батарейки разрядились у меня, 2 полностью. И вот пришел в машину, достал 3-ю батарейку, она у меня всегда здесь лежит запасная. В общем, в 4-м заказе мы поменяли эту трубку алюминиевую, там убрались, вентиляционные эти шахты прочистили, пропылесосили. После этого поехали на 5-й заказ, и там мы все посмотрели, дали клиенту estimate. Там выходило порядка 800 с чем-то $. Они, в общем, не согласились, сказали, что для них это дорого. Мы закончили на этом. Из Нью-Джерси вернулись вот обратно к моей машине, к его дому. Он там сидит, он в машине. Сейчас я просто отсюда буду выезжать, и он станет на мое место, потому что парковочных мест просто нету абсолютно. Это Бруклин, детка. Тут вообще все забито, все занято. Беда с парковкой прям нереальная. Так что я сейчас уезжаю, и я еду домой. Кстати, очень интересный момент. Сколько же сегодня в итоге заработал Аман? Прям точную цифру я не помню, но помню, что это было 380 с чем-то $. За сегодня. Это достаточно хороший день. Он продал почти на $2000. Там 1900 с чем-то вышло. Очень важный момент еще. За сколько, самое главное, он эти деньги заработал? 10:20. Мы вернулись домой в 10:20 вечера. А выехали мы отсюда с его дома в 7:30. Из дома я выехал в 6. Обалдеть, просто домой хочу на самом деле. День сегодня был очень долгий. Попрощаюсь с Аманом, отдам ему свое место. И я домой. Все, давай, счастливо. У меня машинка прогрелась, я поехал. Все, давай, удачи. Давай, спасибо. Увидимся в понедельник. Да, увидимся. Давай. Я еду домой. Друзья, спасибо большое, что посмотрели этот день. До завтра.